Всем привет! Меня зовут Алиса. Сегодня я буду готовиться к моему спектаклю, который придумала моя сестра Кристина. Я буду там кошечкой Розой. Вот мой хвостик. Но я не буду там ходить на четвереньках и буду говорить мяу-мяу. Я просто буду говорить по нашему языку. Вот я уже расчесываюсь, но спектакль у нас будет вечером. Мы сейчас готовимся, а я сейчас причесываюсь просто для дня. Сейчас покажу, какие у меня будут уши. А вот это вот я соберу в хвостик, Кристин. Чтобы понять, что МТС премиум это выгодно, не нужно разбираться в математике. Нужно разбираться У в людях. меня будет Просто определите, черная резинка. Вот она. Ну, обязательно, она же любит черный. Да. Мне еще черный костюм будет. Угу. Вот я уже собираю хвост. У меня будет серый костюм. Ну, я буду в другом костюме, потому что, ну, у меня нет серого, но ничего страшного. Я переоденусь, как мне нравится. Хорошо, Лиз? Да, хорошо. Вот я уже сделала хвостик. Ну или лучше всего мне сделать пучок, я не знаю. Оставь хвостик. Ладно. Ладно. И вот это вот ободок. Чтобы не было видно моих ушей. Уши. А не уши. Ушей. Ладно, вот так вот. Вот я. Но я еще хочу сделать себе грим. Это И сделай усики, не забудь. Ты же у нас кошечка будешь. и тут у меня будет носик, тут усики. Три. Вот. Всего Три будет... усика. Да, вот тут А вот будет... здесь мы нарисуем вот такую вот палочку, чтобы было понятно, что это. Мгм. А здесь мы раскрасим белым. Не надо. Не, ну, тут будет у меня румяна, и тут будет красный носик. А правый джанга. А как же усики? Я сделаю их. Ну вот. И только Вот не вот. забудь вот эту вот палочку сделать. Да. Я буду серой кошкой, а Алиса будет черной. Результаты выложу вечером, как мы будем выглядеть. Всем